Цими днями працюємо в делегації Верховної Ради у Конгресі, зустрічі з конгресменами, сенаторами. Говоримо про важливість додаткових протиповітряних систем, важливість запрошення політичного України до альянсу НАТО, важливість генерації електроенергії, розбитої країною терористом, про визнання Росії країни спонсором тероризму на міжнародній арені. Це додасть додаткові санкції на Росію, і так допоможе нам виграти цю війну. Слава Україні! Цими днями працюємо. И тем более для того, чтобы дать вооруженным силам Украины необходимое оружие для перехода в наступление, нужны совершенно другие инструменты. Главным таким инструментом, инструментом, который принят Конгрессом Соединенных Штатов Америки, является закон о лизи В течение почти полутора лет, с 9 мая 2022 года по 30 сентября 2023 года в распоряжении администрации Байдена этот инструмент находился в распоряжении украинских властей, в распоряжении офиса президента, в распоряжении Министерства обороны Украины, Министерства иностранных дел Украины, а президента Украины находился этот ресурс. Ни администрация Байдена, ни власти Украины не сделали ни для чего, ничего для того, чтобы этот механизм стал работать. Этот механизм прекратил свое действие 30 сентября прошлого года. Сейчас, сегодня, 18 апреля 2023 года, сенатор республиканец из штата Техас Джо Корнин внес новый законопроект в поддержку Ленлиза. нового Ленлиза. Ленлиза 2024 года в поддержку Украины. У этого законопроекта основные параметры совпадают с теми параметрами, какие были в законопроекте о Ленлизе 2022-2023 годов. Но есть дополнение этот законопроект по предложению сенатора Корнина будет действовать до конца 2026 -го финансового года, то есть до 30 сентября 2026 -го года. В том случае, если Сенат и Палата Конгресса Соединенных Штатов Америки поддержат этот закон, в том случае, если президент Соединенных Штатов подпишет его и начнет его исполнение, у Украины появляется ресурс, с помощью которого можно получать несоизмеримо большие ресурсы военной помощи, с помощью которых действительно можно добиться и паритета на поле боя, и перелома в а, пользу Украины. Именно поэтому мы здесь выступаем и за общую поддержку э, Украины, всеми видами военной помощи, и за тот механизм, юридический механизм, правовой механизм, который находится в распоряжении Конгресса Соединенных Штатов Америки, который находится в, может находиться завтра в распоряжении исполнительной власти Соединенных Штатов Америки, который может дать эту помощь Украине. Спасибо за небольшую капельную помощь, которая была оказана Конгрессом, на которая, судя по всему, еще не дошла на территории Украины из-за действия администрации. Хотим надеяться, что она дойдет. Но так или иначе, радикальное принципиальное стратегическое решение лежит при, на другом пути, на использование совершенно других ресурсов и каналов, главным из которых является Ленби для Украины.